Спасибо большое. Célébrons la fête divinement. Празднуем божественно. Eortazomen Theikos, dit Saint Grégoire le Grand, Saint Grégoire de Nazianze. Празднуем божественно по-гречески, говорит Григорий Богослов. Célébrons la fête comme il sied pour Dieu, non à la manière profane. Празднуем, как это подобает для Бога, и не так, как делают в профанном мире. Cet appel de Saint Grégoire de Nazianze dans une homélie pour la fête de Noël en 380 est une invitation aux fidèles, catéchumènes et baptisés à célébrer la naissance du Sauveur avec une joie toute spirituelle, sans les excès qui caractérisaient les festivités païennes. Этот призыв Григория Богослова, который мы находим в его рождественской проповеди 380 года, это приглашение, с которым он обращается к верующим, к оглашаемым, к крещенным, чтобы отпраздновать Рождество Христово с духовной радостью, без всяких излишеств, которые характерны для языческих празднеств. Dans une autre homélie, il dit Eortazomen Kalos, célébrons la fête avec beauté. В другой проповеди он говорит: торжествуем с красотой. Ces mots sont un appel et un programme. Эти слова одновременно являются призывом и своего рода программой. Saint Grégoire et d'autres pères de l'Église ont inlassablement exhorté leurs ouailles à célébrer les grandes fêtes chrétiennes avec la dignité qui correspond au mystère célébré. Святой Григорий Богослов и также другие отцы церкви неустанно увещевают своих слушателей праздновать великие праздники христианского мира, Пасху, Вознесение, Пятидесятницу, Рождество, Богоявление с достоинством, которое соответствует достоинству христианских тайн. Et cet appel prolonge celui de Saint Paul, mais aussi celui des grands philosophes de l'Antiquité, comme Platon dans le livre des lois, Platon que vous pouvez admirer ici derrière moi. Этот призыв продолжает призыв апостола Павла, но также одновременно и философов античного мира, прежде всего Платона, то, что вы можете увидеть на фреске за нашей спиной, который Платон обращает в книге «Законы». L'apôtre Paul a été le premier à formuler cette exigence. Апостол Павел первым сформулировал это требование. Purifiez-vous du vieux levain, afin d'être une pâte nouvelle, puisque vous êtes des asiles. Car le Christ, notre Pâque, a été immolé. Aussi, célébrons la fête, non pas avec du vieux levain, ni avec du levain de malice et de méchanceté, mais avec des azymes de pureté et de vérité. Апостол Павел в первом послании к Коринфянам так формулирует это требование. Очиститесь от старой закваски, для того, чтобы быть новым тестом, для того, чтобы вы были азимами, неквасным тестом, ибо Христос, наша Пасха, был заклан. Также и мы отпразднуем не со старой закваской, не с закваской злобы и лукавства, но с азимами чистоты и истины. Les chrétiens qui vivent de la vie nouvelle reçue du Christ Jésus doivent offrir à Dieu le culte spirituel, logikilatria, de Romains 12. Христиане, которые живут новой жизнью, полученной ими от Иисуса Христа, должны принести Богу этот духовный культ, духовное поклонение, как об этом говорит апостол Павел в послании к Римлянам. Ce culte spirituel, pour Grégoire le théologien, se célèbre dans l'assemblée liturgique par l'écoute des lectures bibliques, par les homélies au pluriel, par les chants et les hymnes appropriés. Это духовное служение празднуется в литургическом собрании верных через слушание чтений из Библии, через многочисленные проповеди, homilии,
через песнопение и подобающий тому гимн. Mais de plus, toute la vie du chrétien doit devenir un culte spirituel, une liturgie après la liturgie. Но более того, вся жизнь христианина должна стать этим духовным служением, богослужением, своего рода литургии после литургии. Saint Grégoire le théologien souligne fortement le lien nécessaire entre la liturgie et la vie. Святой Григорий Богослов очень сильно подчеркивает необходимую связь между литургией и жизнью. Et je le cite, que de nombreuses solennités à propos de chacun des mystères du Christ, mais ils ont tous un seul principe, me conduire à la perfection, me remodeler, me ramener au premier Adam. И теперь цитаты из Григория Богослова. Пусть существуют многочисленные торжества и празднества по случаю каждой из тайн Христа, но все они представляют собой, восходят к одному истоку, принципу. Они меня ведут к совершенству, меня преображают, меня приводят к первому Адаму. Il nous reste 45 homélies de Saint Grégoire de Nazianze. До нас дошли 45 гомилий Григория Богослова. Le plus ancien sermon qu'il nous a laissé date du jour de Pâques 362. Самое древнее из них относится к 362 году, это пасхальная homilия. Et le dernier sermon date du jour de Pâques 383. И последняя гомилия датируется днем Пасхи 383 года. Nous conservons une homélie pour la fête de Noël en 380. До нас дошла также гомилия в честь праздника Рождества 380 года. Deux pour le baptême du Christ en 381. Также две гомилии на праздник Крещения Господня 381 года. Et une homélie pour le dimanche après Pâques en 383. И одна гомилия на первое воскресенье после Пасхи, на антипасху 383 года. Toutes ces homélies ont été prononcées dans le cadre de la célébration liturgique d'une grande fête chrétienne. Все эти гомилии были произнесены в рамках литургического празднования одного, того или другого великого христианского праздника. Et Saint Grégoire y réfléchit en passant sur la signification de la fête célébrée par les chrétiens. И в них, между прочим, святой Григорий Богослов размышляет над значением каждого праздника, который празднуют христиане. Il faut ajouter que Saint Grégoire a revu et corrigé ces textes après les avoir prononcés pour la publication. И нужно всегда помнить, что Григорий Богослов все эти тексты, после того, как он их произнес перед аудиторией, обязательно их корректировал, прежде чем они были опубликованы. Le métropolite Alarion, que nous entendrons demain, a consacré un beau chapitre à la fête chez Saint Grégoire de Nazianze. И митрополит Иларион, которого мы услышим завтра, посвятил этому целую главу в своей книге, посвященной Григорию Богослову. Mais les lettres et aussi les poèmes de Saint Grégoire nous permettent de découvrir d'autres aspects de la fête, tels que les chrétiens de son époque la vivaient concrètement et tels que l'évêque souhaitait qu'ils la vivent. Но также в письмах и в поэмах Григория Богослова мы можем открыть другие аспекты праздника, то, как христиане проживали в то время своей конкретной жизни, и так, как их епископ хотел бы, чтобы они проживали. Commençons à titre d'exemple par les deux homélies pour la fête de Pâques. И в качестве примера обратимся к двум гомилиям, посвященным празднику Пасхи. L'une prononcée fin mars 362 Одна из них была произнесена в марте 362 года, et l'autre prononcée début avril 383. и вторая в начале апреля 383, то есть спустя 21 год. Pâques est la fête par excellence de notre foi. Пасха – это праздник par excellence в чистом виде нашей веры. Elle est la victoire de la vie de Dieu sur le péché et la mort en Christ ressuscité. Праздник победы жизни Бога над грехом и смертью в воскресшем Христе.
Je cite un petit texte maintenant de Saint Grégoire, de la première homélie. И сейчас небольшая цитата из первого слова на Пасху Григория Богослова. Jour de la résurrection, commencement favorable, soyons heureux et fiers de cette fête et embrassons-nous mutuellement. Parlons, mes frères, non seulement à ceux qui ont fait ou souffert quelque chose par amour, mais encore à ceux qui nous haïssent. Pardonnons tout à cause de la résurrection, accordons-nous le pardon les uns avec aux autres. Воскресение – день, благоприятное начало. Просветимся торжеством и обымем друг друга. Рцем, братья, и ненавидящим нас. Это цитата из Исаии. Коль ми паче тем, которые из любви что-нибудь сделали или потерпели. Уступим все воскресенье. То есть совершим это ради воскресения. Простим друг друга. Avec cet exorde du sermon de Pâques de 362, le ton est donné. Уже в этом пасхальном слове задан тон, относится к 362 году. Joie, pardon, concorde fraternelle. И этот тон состоит в радости, прощении и братском единомыслии. Mais Pâques est aussi l'aboutissement de la configuration du baptisé à son Seigneur en l'imitant. Но Пасха одновременно это и свершение нашего преображения по образу Христа. То есть каждый крещенный преображается по образу своего Господа, которому он подражает. Je le cite encore dans la première homélie. Hier, j'étais crucifié avec le Christ. Aujourd'hui, je suis glorifié avec lui. И еще цитата, на самом деле вы поймете, что это литургическое песнопение. Вчера я был распинаем вместе со Христом, сегодня вместе с Ним я прославлен. Вчера я умер вместе с Ним, сегодня я соединен с Его воскресением. Вчера я был погребен с Ним, сегодня я проснулся вместе с Ним от смертного сна. Aussi, offrons des présents, des cadeaux à celui qui a souffert et a ressuscité pour nous. Таким образом, принесем наши подарки, дары тому, кто страдал и кто воскрес ради нас. Et encore toujours Grégoire, donnons-nous nous-mêmes en offrande, c'est aux yeux de Dieu l'acquisition la plus précieuse et la plus personnelle. И продолжает Григорий Богослов, принесем Богу в дар самих себя. В глазах Бога это самое драгоценное и самое личностное приобретение, подарок. Je voudrais ensuite citer quelques passages de l'homélie prononcée le jour de Pâques 383, 21 ans plus tard. Я хотел бы процитировать в качестве примера несколько других мест из гомилии, пасхальной гомилии 383 года, то есть 21 год спустя. Pâques, Pâques du Seigneur, et je le répéterai encore une fois en l'honneur de la Trinité, Pâques. Пасха, Пасха Господня. И я повторю еще раз в честь Пресвятой Троицы Пасха. C'est là pour nous la fête des fêtes, la solennité des solennités. Для нас это праздников празднеств и торжество из торжеств. Elle surpasse toutes les autres, non seulement les fêtes humaines et terrestres, mais même les fêtes du Christ et célébrées pour le Christ. Она превосходит собой не только все человеческие земные праздники, но также те праздники, которые мы празднуем ради Христа и во Христе. Elle les surpasse toutes, autant que le soleil éclipse les astres. Она превосходит их точно так же, как солнце затемняет своим светом сияние звезд. Elle était belle aussi la célébration d'hier. И вчерашнее богослужение тоже было прекрасным. Elle était belle aussi, Tous portaient des vêtements éclatants de blancheur et tenaient à la main des flambeaux.
Все были одеты в белоснежные облачения и в своих руках держали зажженные светильники, факелы. Elle s'est déroulée tant en privé qu'en public. И все это происходило как дома, так и в общественных местах. Mais la fête d'aujourd'hui est plus belle et d'une splendeur plus éclatante. Но сегодняшний праздник еще более прекрасен и более ослепителен в своем великолепии. Car la lumière hier était seulement l'annonciatrice de la lumière qui s'élève aujourd'hui et comme un sentiment d'allégresse qui précède la fête. Ибо вчерашний свет был только предвозвещением сегодняшнего света, который поднимается, и это как предчувствие будущей радости, которая предшествует празднику. Mais maintenant, nous célébrons la résurrection elle-même, laquelle maintenant n'est plus une espérance, mais une réalité pacifiant le monde entier. Но сегодня мы празднуем само воскресение, которое сегодня уже не просто надежда, но реальность, умиротворяющая весь мир. Grégoire de Nazianze rappelle la nuit de Pâques, Григорий Богослов напоминает о пасхальной ночи. le baptême des nouveaux chrétiens, la procession au flambeau, la présence de toutes les strates sociales faisant partie du peuple de Dieu. В эту пасхальную ночь совершалось крещение новых христиан, совершалась процессия с зажженными факелами, и все социальные слои присутствовали вместе, составляя единый народ Божий. Pâques, la fête des fêtes, nous offre l'occasion d'échanger des cadeaux. Пасха, праздников праздник, дает нам также случай обмениваться подарками. C'était là une coutume héritée du monde antique. Это был обычай, который был унаследован от античного мира. Mais notre saint insiste qu'ayant reçu un si grand cadeau de Dieu, notre premier et principal devoir, avant même d'offrir des cadeaux les uns aux autres, consiste à offrir un cadeau personnel au Seigneur. Но наш святой настаивает на том, что если мы получаем такой большой подарок от самого Бога, то наша первая и главная обязанность, прежде всего, принести подарок Ему, не друг другу, а именно Ему, Господу. Et je le cite, que chacun donc fasse un don digne de la circonstance, et pour cette fête, apporte un présent, petit ou grand, peu importe, pourvu qu'il soit spirituel et agréable à Dieu, chacun en proportion de ses possibilités. И цитата из Григория Богослова. «И пусть каждый из нас принесет подарок, достойный обстоятельствам, и ради этого праздника принесет подарок, большой или маленький, не так важно, лишь бы он был духовным и приятным Богу, каждый в зависимости от своих способностей». Et il continue, quant à moi, j'apporte comme don mon discours, le présent le plus beau et le plus précieux de ce que je possède, en particulier quand je chante le Logos pour ses bienfaits en faveur de notre nature raisonnable. И дальше продолжает Григорий Богослов, что касается меня, я принесу Богу в дар Слово, лучшее и драгоценнейшее из всего, что у меня есть. Особенно, когда я воспеваю Логос, Слово, за благодеяние разумному естеству. Saint Grégoire était convaincu de son talent littéraire et poétique. Григорий Богослов был очень уверен в своем таланте поэтическом и риторическом. Relevons maintenant dans les deux homélies pascales quelques éléments de la fête en esprit et en vérité. И теперь в этих двух гомилиях, посвященных празднику Пасхи, отметим главные элементы праздника в духе и истине. Nous avons certainement reconnu dans les extraits cités quelques formules que la liturgie byzantine a fait sienne et qu'elle chante toujours la nuit de Pâques grâce à Saint Jean Damascène. Конечно же, мы могли легко узнать в этих цитатах некоторые литургические формулы, которые мы слышим в византийской литургии, благодаря тому, что Иоанн Дамаскин включил это в пасхальный канон. Pâques est la fête par excellence de l'Église et de chaque chrétien.
Пасха это действительно праздников праздник всей церкви и каждого христианина. Elle est la plus grande fête parce qu'elle célèbre le mystère central de notre foi. Это самый великий праздник, поскольку он празднует главную тайну нашей веры. Pâques met fin à l'inimitié entre les hommes. Nous sommes pardonnés et nous devons pardonner. Пасха прекращает всякую вражду между людьми. Мы прощены, и мы должны простить. La citation qu'a choisie ce matin le frère Richard vient indirectement de Saint Grégoire de Nazianze et de sa théologie. И поэтому цитата, которую сегодня брат Ришар озвучил, она происходит прямо или косвенно из наследия Григория Богослова и его богословия. La fête de Pâques m'invite de plus à parcourir personnellement l'itinéraire terrestre de Jésus, de la naissance à sa divinisation. Праздник Пасхи приглашает меня лично пройти весь путь земной жизни Христа, начиная с момента его рождения до его обложения. Je suis invité à devenir l'imitateur et le disciple de Jésus. Я приглашен стать его подражателем и его учеником. Au passage, remarquons que le théologien parle tantôt à la première personne du singulier, je, tantôt à la première personne du pluriel, nous. Между делом отметим, что Григорий Богослов все время меняет. То он говорит в первом лице «я», то во множественном числе «мы». L'histoire sainte est mon histoire personnelle, de même que mon histoire personnelle s'insère dans l'histoire sainte du peuple de Dieu. Священная история – это моя личная история, но точно так же моя личная история становится частью священной истории народа Божия. Saint Grégoire prêche à l'occasion de Pâques, la fête des fêtes. Григорий Богослов проповедует по случаю праздника праздников, по случаю Пасхи. Et il saisit l'occasion, comme il le ferait presque toujours dans ses sermons, pour présenter la doctrine orthodoxe de la Sainte Trinité. И как он делает почти во всех своих проповедях, он пользуется моментом для того, чтобы представить православное учение о Пресвятой Троице. Et cela semble fatiguer ses auditeurs. И может показаться, что его слушателям было чрезвычайно утомительно. Et il cite l'objection de ses auditeurs. Более того, он упоминает о том, что иногда его слушатели просто ему начинают противоречить, возражать. Mais que nous importent toutes ces considérations, diront peut-être certains de mes auditeurs, trop enthousiastes des festivités et trop chaleureux dans leurs sentiments. И поэтому он в своей проповеди говорит такие слова. Но какое нам дело до всех этих размышлений, которые, может быть, мы услышим от наших слушателей, слишком воодушевляемых празднествами и слишком горячих в своих чувствах. Pousse ton cheval vers le but. Пусть твой конь стремится к цели. Parle-nous de la fête et de ce pourquoi nous avons pris place aujourd'hui devant toi. Скажи нам лучше о празднике и зачем мы сегодня находимся здесь перед тобой. En clair, parle-nous de la fête et pas du dogme. И поэтому подразумевается, говори нам лучше о празднике, а не о догматах. Remarquons aussi le trait cappadocien, le cheval. Здесь также следует отметить типичное для каппадокийцев символ лошади, коня. La Cappadoce était mondialement connue pour ses élevages de chevaux. Потому что Каппадокия была известна во всем мире благодаря выращиванию коней. Déjà, le roi Salomon les importait. Об этом уже говорилось в связи с царем Соломоном. Je ne sais pas si les auditeurs auront goûté, comme nous, le long parallèle en contraste que fait Grégoire le théologien entre la Pâque juive et la Pâque chrétienne. Трудно сказать, оценили ли по достоинству его слушатели, как мы, продолжительные параллели противопоставления иудейской Пасхи и Пасхи христианской. Le développement très allégorique et moralisant situe à la manière d'Origène et de Philon d'Alexandrie les événements de l'histoire sainte dans l'itinéraire spirituel personnel du chrétien baptisé. Очень долгие
рассуждения в аллегорическом и морализаторском стиле напоминают стиль Оригена и Филона Александрийского. Так что события священной истории становятся образами событий истории каждого из нас, личной истории крещенного. Plus loin cependant, dans son homélie, Grégoire reprend la thématique de la célébration authentiquement chrétienne de la fête. Тем не менее, в своей гомилии Григорий Богослов обращается к теме праздника, который будет подлинно христианским. Il nous faut imiter le Christ dans son sacrifice en nous laissant guider par les témoins de sa passion et de sa résurrection. Этот праздник состоит в том, что мы подражаем Христу в Его жертвоприношении, и пусть в этом нам спутниками, путеводителями будут свидетелями Его страстей и Его воскресения. La péroraison du sermon récapitule toute l'histoire du salut. Заключение, к которому приходит Григорий Богослов в этой гомилии, повторяет всю священную историю. L'histoire du salut est mon histoire personnelle. История спасения – это моя личная история. Et je le cite, mais rien n'est comparable au miracle de mon propre salut. Ничто не сравнится с чудом моего собственного спасения. Quelques gouttes de sang ont restauré le monde. Несколько капель крови восстановили весь мир. Elles ont uni et réconcilié la race humaine. Они объединили и примирили в себе весь человеческий род. Histoire, fin de la citation. Это был конец цитаты. Histoire personnelle, mais aussi histoire de l'humanité tout entière, réconciliée avec Dieu et réconciliée entre elles. Это личная история, но одновременно история всего человечества, которое примирилось с Богом, и история людей, которые примирились между собой. Histoire cosmique aussi, le monde est restauré. Одновременно это вселенская история, поскольку весь космос, весь мир был восстановлен. Et nous découvrons sur ce point une des caractéristiques essentielles de la fête chrétienne pour notre théologien, à savoir, elle célèbre un mystère, un événement fondateur dans l'histoire conduite par Dieu, et son anamnèse rend le mystère opérant dans la vie de l'Église, de la personne croyante et de l'univers tout entier. И здесь мы видим самый главный, существенную черту его понимания христианского праздника. Для нашего святого Григория Богослова праздник торжествует тайну, события, основополагающие события в той истории, которую ведет Бог. Одновременно это воспоминание, анамнезис, который делает эту тайну действующей в жизни всей церкви. Эта тайна действует в жизни отдельного верующего человека и во всей Вселенной, во всем космосе. On retrouve les mêmes caractéristiques dans toutes les homélies festales. Все эти элементы мы находим в гомилиях Григория Богослова относительно всех праздников. La grande question qui est posée au Père de l'Église, c'est comment fêter à la manière chrétienne. И самый главный вопрос, который вставал перед отцами церкви, как праздновать по-христиански. Dans son homélie pour le dimanche après Pâques, dimanche du renouveau, en 383, Saint Grégoire, comme d'habitude, rappelle que le mystère célébré constitue la grâce de la vie nouvelle en Christ ressuscité. В своей гомилии на антипасху 383 года Григорий Богослов, как обычно, напоминает о том, что мы празднуем тайну, которая представляет собой благодать новой жизни в воскресшем Христе. Et il dit, le chrétien vit une fête permanente, И он говорит, христианин живет постоянный праздник, à condition cependant de vivre une conversion permanente. то есть нескончаемый праздник, при том условии, что христианин переживает покаяние, некое перерождение, тоже непрестанное. Les exhortations que nous venons d'entendre de Saint Grégoire sont l'expression d'un grave souci pastoral.
И все увещевания, которые мы встречаем в его гомилии, передают нам большую его пасторскую заботу и озабоченность. L'après-fête liturgique dégénérait facilement. Литургическое торжество очень легко перерождалось в нечто совершенно неподобающее. Et nous avons une homélie de son ami Saint Basile le Grand qui décrit les excès qui ont eu lieu une année le soir du jour de Pâques. И до нас дошла проповедь Василия Великого, его друга, которая свидетельствует о том, какие безобразия творились пасхальным вечером после того, как отпраздновали праздник в церкви. Des groupes, je résume cette homélie 14 de Saint Basile. 14-я гомилия Василия Великого, и вот ее резюме. Des groupes de femmes ont dansé tête découverte. Группы женщин танцевали с обнаженными головами, то есть без головных уборов. Cheveux épars, волосы во все стороны, ceinture dénouée dans les martyriats situés aux portes de la ville, с распоясанными поясами, то есть без поясов, в мартире, которые находились во вратах города. se donnant en spectacle aux jeunes gens et les incitant ainsi à la débauche. И все это представляло такое зрелище перед лицом молодых людей, которое провоцировало их к дебошу, то есть к распутству. Des chœurs de danse mixtes se sont constitués. Сразу же образовались смешанные хоры или хороводы, où se sont mêlés rires effrontés, regards impudents, attitudes impudiques. и в этих хороводах перемешались неудержанный хохот, нескромные взгляды и неприличное поведение. Et Basile laisse entendre assez clairement que ces débordements ont eu pour beaucoup la conclusion qu'on pouvait en attendre. И Василий Великий нам дает понять совершенно ясно, что все это заставляет нас делать надлежащие выводы. Il s'est senti d'autant plus près du découragement qu'il venait de prêcher matin et soir pendant les 8 semaines de carême. Можно себе представить, что он чувствовал себя абсолютно в отчаянии, поскольку до этого на протяжении 8 недель Великого Поста он проповедовал утром и вечером. Et pour manifester sa lassitude, il déclare, en prenant la parole, qu'il hésite à prêcher à nouveau. И для того, чтобы сказать о своем разочаровании, он провозглашает, что отныне он, может быть, не будет больше проповедовать. Je résume parce que je suis un peu trop long. Un autre texte dans la deuxième invective contre l'empereur Julien, Saint Grégoire le théologien met un contraste entre la fête chrétienne et la fête païenne. И в другой гомилии против императора Юлиана Григорий Богослов проводит контраст, противопоставляет языческий праздник и христианский праздник. L'Antiquité tardive était une société du spectacle. Потому что поздняя античность это было общество, которое любило спектакли и зрелища. Et l'empereur Julien a essayé de restaurer les grandes fêtes publiques pour gagner les foules à sa cause. И поэтому император Юлиан хотел восстановить древние празднества для того, чтобы расположить к себе симпатии толпы. Donc les chrétiens ont dû trouver une réponse И поэтому христианам нужно было найти надлежащий ответ. pour établir un lien entre la célébration rituelle du mystère et les festivités qui nécessairement, anthropologiquement, l'accompagnent. И христианам нужно было найти какую-то связь между теми тайнами, которые они празднуют в церкви, литургически, и теми социологическими, антропологическими реалиями, которые сопровождают. Et je voudrais souligner simplement 4 points dans la prédication de Grégoire le Grand, Я le хотел бы théologien. отметить только 4 пункта из этой проповеди Григория Богослова. La fête chrétienne doit être celle de l'esprit et du cœur plutôt que celle du corps. Христианский праздник должен быть праздником духа и сердца, а не только праздником плоти. Deuxièmement, elle doit observer la mesure et éliminer tous les excès. Христианский праздник должен соблюдать некую меру и устранить всякие излишества. Nous retrouvons là l'idéal de la mesure si caractéristique de la philosophie hellénistique. И здесь, конечно, образ меры, что является идеалом эллинистической философии. Elle doit être une fête diurne, en chassant tous les vices de la vie nocturne.
А это должны быть праздники, которые празднуются в течение дня, и стараться не праздновать их по ночам. Et quatrièmement, elle doit se dérouler dans un espace intérieur, la famille et l'Église, sans se déployer dans les rues et les places publiques. И этот праздник должен праздноваться в каких-то внутренних пространствах, то есть внутри семьи или церкви, и при этом не переходить в уличное празднование и на общественных площадях. Donc, les pères n'ont pas voulu, ou plutôt n'ont pas pu supprimer les fêtes. Отцы церкви не хотели или не могли даже вообще упразднить праздники. Surtout après les semaines de jeûne et les efforts, les fidèles ont besoin de faire relâche, mais sans tomber dans les excès. Особенно если представить себе, что после многонедельных постов и воздержания верные нуждаются в том, чтобы как-то расслабиться и отдохнуть, но при этом, чтобы не было никакой чрезмерности. Il y a un autre aspect de la pastorale, de la fête chez les pères cappadociens. И есть еще другой аспект понимания праздника у отцов каппадокийцев. Ils ont été les grands promoteurs de la fête des martyrs. Они были главными инициаторами празднеств в честь мучеников. Ils ont promu ces fêtes autour des martyriats, comme nous avons déjà entendu. Они способствовали тому, что в церкви появились эти празднества вокруг мартирия, то есть специальных мест, где хранились останки мучеников. Quand vous organisez un grand pèlerinage, vous attirez non seulement les fidèles, mais aussi les commerçants. Если, например, вы организуете какое-то паломничество, то разумеется, что вы привлечете туда не только верующих, но также и коммерсантов. Et encore d'autres personnages plus douteux que cela. А некоторых людей даже еще более талантливых, чем просто коммерсанты. Donc je ne vais pas développer toute cette rhétorique, tous ces textes autour de ces sermons sur les martyrs. Поэтому мы не будем входить в детали и останавливаться, о чем говорит Григорий Богослов в своих проповедях на празднике мучеников. Mais nous voyons dans leurs lettres et les poèmes les aspects plus concrets de l'idéal qu'ils proposent. Но в их письмах, и в его письмах, в его поэмах мы видим, что реальность не всегда соответствовала тому идеалу, к которому он стремился. Dans les épigrammes, par exemple, de Grégoire de Nazianze, il blâme les banquets organisés dans les églises, dans les édifices cultuels. Например, в своих эпиграммах он осмеивает банкеты, торжества, которые устраивались внутри церкви. Malgré toutes les critiques qu'il a, Saint Grégoire, par ailleurs, dans un poème à Vitalenios, remercie un chrétien fortuné pour les cadeaux qu'il a faits à l'occasion d'une fête des martyrs. Например, в одном из писем, в одной из поэм, адресованных некоему Виталиусу, он благодарит за богатые подарки и за организованные трапезу и празднества. Donc il fait son éloge parce qu'il a fourni à l'occasion de la fête annuelle des martyrs des cadeaux, des autels, des repas, des chœurs de danse, des cratères de vin et des lits pour les repas. То есть он воспевает этого человека за то, что тот по случаю праздника приготовил и подарил алтарь, трапезу, оплатил, вероятно, участие танцовщиц и чаши вина. Но также ложи, на которых праздновали, и все остальное. Alors j'arrive à la conclusion. Итак, теперь заключение. Les grands mystères de notre salut en Jésus-Christ requièrent une célébration qui corresponde à leur contenu. Великие тайны нашего спасения в Иисусе Христе требуют торжества, празднества, которые соответствуют содержанию тайны. Le rituel de la célébration comprend la proclamation de la parole de Dieu, les cantiques liturgiques, la prédication, les sacrements d'initiation chrétienne. Обряд, ритуал этого торжества включает в себя провозвещение Слова Божия, литургические песнопения, проповедь, таинство, в частности таинство крещения. Il s'agit de célébrer non pas une commémoration, mais le mystère qui agit aujourd'hui dans et pour l'assemblée liturgique. Речь идет не только о том, что мы празднуем какое-то воспоминание
совершаем воспоминания. Но речь идет о тайне, которая сегодня действует в литургическом собрании и ради литургического собрания. La fête est secondaire par rapport à l'intériorité chrétienne du mystère célébré. Сам по себе праздник является чем-то вторичным по отношению к внутреннему содержанию тайны, которую мы празднуем. Pour l'exprimer paradoxalement, si fête il y a, elle doit être spirituelle. И парадоксальным образом это можно выразить так. Если есть праздник, то он должен быть духовным. Sans doute un peu à contre-cœur, Saint Grégoire de Nazianze accepte la célébration qui devient en plus une fête humaine, une réjouissance et des loisirs. Несомненно, скрипя сердце, Григорий Богослов вынужден принять такие торжества, которые становятся более человеческим праздником, для наслаждения, радости и досуга. De plus, la fête chrétienne est un programme de vie personnel, mais aussi un programme de vie sociale. Также христианский праздник является собой программу некой личной жизни и общественной жизни. Les sentiments qui doivent emplir le cœur des chrétiens les jours de fête, c'est non seulement la joie et la reconnaissance pour les bienfaits de Dieu, mais aussi l'amour, la paix, l'union à l'imitation de Dieu. Чувства, которые должны наполнять сердце христиан во время дней праздников, это не только радость и признание за благодеяние Божие, но также любовь, мир, чувство единения и подражание Богу. L'amour fraternel se traduit par des gestes de paix, par l'échange des lettres pour ceux qui sont éloignés, par l'envoi de cadeaux. Братская любовь выражает себя в жестах примирения, в обменном письмами и подарками, в случае, если люди находятся вдали друг от друга. Et les riches sont invités à faire la charité, et l'Église recommande l'affranchissement des esclaves. Богатым предлагается оказывать благодеяние, и церковь советует отпускать по случаю праздников на волю рабов. De plus, l'assemblée liturgique, les fidèles, sont invités à pénétrer toujours plus dans la signification de la fête célébrée. И литургическое собрание, верные, участвующие в богослужении, приглашаются все глубже и глубже проникнуть в значение той тайны, которую мы празднуем. Enfin, la fête célébrée sur cette terre anticipe la fête céleste. В конечном счете, праздник, который мы празднуем на этой земле, предвосхищает собой праздник небесный. Les mystères de notre rédemption, célébrés ici-bas de manière incoative et récurrente, sera célébré en une fête unique et pascale pour toute l'éternité. Тайна нашего искупления, которую мы празднуем здесь, на этой земле, иногда по-разному и как бы в разнобой, в конце концов, предвосхищает собой некое единое торжество, пасхальное, которое будет длиться целую вечность. La célébration liturgique est l'attente espérante et active de la seule et unique fête eschatologique et universelle. Литургическое торжество представляет собой ожидание и надежду, чаяние, активное, живое ожидание того единственного и уникального праздника эсхатологического, вселенского. Cette fête unira l'Église du ciel et de la terre, l'Una Santa, l'Église indivise. Этот праздник объединит церковь неба и земли, церковь земную и небесную, Луна Санта, едино святая, церковь неразделенная. Merci beaucoup, Père Dimitri, pour sa traduction.